Здрасте, всем хорошего настроения. Вот такая редька у меня есть, я тут ее часть использовал. Вот, часть осталась. Ну, сейчас я вам на этой редьке покажу интересный рецепт от кашля. Редька черная очень хорошо работает против кашля. Редька помытая, вымытая. Отрезал хвостик, он нам не нужен. Вот этот хвостик, он нам не нужен. Только нужна целая редька. Здесь у меня чуть-чуть отрезанная. Целая лучше. В центре редьки делаем выемку. И заливаем сюда мед. Грамм 50 меда. И вот этой крышечкой получившейся накрываем. Ставим в стакан на сутки. Через сутки здесь образуется медовый сироп с соком редьки. Этот сироп мы сливаем, добавляем опять мед, опять ставим, а сироп уже выпиваем от кашля. Очень хорошее средство от кашля, не переборщите, ничего побочных действий нету. Все вкусненько, сладенько. Всем хорошего настроения, до свидания.